чтобы не скрипело, вырезалось из канистры. И вот так вот прикручено. Потому что если под металлическую пятку, оно все равно скрипит. Видимо, из-за состава самой вот этой пятки. Так, мне тут уже плохо видно. Раньше задевала вот тут. Теперь у меня упирается в этот конец. Вначале задевала вот тут. Теперь у меня вот тут упирается. Раньше старый след, тоненькая полоска. Теперь вот большая натертость. И вверх. Вот так вот. Вообще ничего нигде не скрипит. А то многие мучаются. Самый простой выход. Потому что пробовал брызгать, мазать. Короче, что только не делал. Под пятку там подкладывал. Один фиг все скрипит, все трет. Самая такая зараза. А это пластиковая канистра. Вот уже второй год. Даже больше. И никаких проблем. Дверь была изначально отрегулирована. Ну, сейчас закрывается чуть-чуть сильнее, так как она должна наскочить. Именно вот этот вот зазорчик пластика. А потом, когда уже двери закрывал, открывал, сделал, чтобы она вот в этих местах-то зажимала. Все, и дверь не провисает, не прыгает на бездорожье, не скрипит. Поэтому рекомендую. Всем удачи.